За последние 2 года на печном рынке появилась такая тенденция, как копирование европейских популярных печей, что в принципе неудивительно, ведь логистика усложнилась, да и европейские печи попросту стали дороже. А тут наши друзья-китайцы делают очень интересные аналоги, да еще и дешевле. Пожалуй, самая копируемая печка – это печка сербского производителя Gucci, модель Lava. Обзор на эту печь уже есть на нашем канале. И вот на рынок приходит новый аналог. Печка от компании Vesuvii LV12. Нам самим дико интересно сравнить эти две печи, чем мы, собственно, сегодня и займемся. А также помочь вам с выбором и определиться, что купить. Будем сравнивать оригинал и аналог. Приступим! Первое, на что можно обратить внимание, что это, по сути говоря, две крайне похожие друг на друга печи. Соответственно, все-таки одна аналог другой. Это у нас вертикально ориентированные чугунные печки, такие, скажем так, параллелепипеды. Ну и посмотрим поближе снизу. Обе печи на ножках. Дальше у нас идет отсек под залу, зольная дверка. Среднего размера, достаточно панорамная, обзорная каминная дверка. Регулировочки и варочная поверхность. Просто, по сути говоря, прямая часть чугуна, на которой можно спокойно что-то приготовить. Заканчивается печка у нас патрубком со встроенным шибером и там, и тут. Собственно, печки у нас чугунные, качество литья, что здесь, достаточно неплохое, но не самое идеальное. И там есть некоторые шагрени, некоторые каверны, но для среднего ценового сегмента это абсолютно нормальная практика. Давайте теперь измерим печи, чтобы понять все-таки, насколько они действительно похожи или одинаковы. Глубина. Глубина оригинала у нас 39 сантиметров по крышке. Глубина этой модели 39,5, печь чуть-чуть побольше. Ширина 53 сантиметра. Ширина этой модели 54 сантиметра. Соответственно, в объеме мы уже получаем некоторую разницу. Высота печи. Бумс. Здесь у нас 95, а тут у нас 92. Соответственно, вот эта печь чуть-чуть побольше, но все незначительно, потому что если, скажем так, верить паспорту и смотреть их инструкцию, то вес обоих печей 155 килограмм. Соответственно, вроде как больше, но на самом деле примерно все одинаково. Теперь можно рассмотреть печи поближе. Ну, что мы видим? Первое. Ножки. Ножки, по сути, примерно похожи, одинаковые. Единственное, что здесь я вижу, что есть дополнительная пяточка, в которую, как я понимаю, можно прикрутить внизу болт и сыграть немного на неровностях пола. Это запишем в плюсы. Здесь классическая стандартная ножка. Дальше, зольный ящик. Похожий. Ручки регулировки. Здесь вроде как сделана имитация под вырез, но крутим и получаем большую щель поддува. Здесь, возможно, посимпатичней, поаккуратней. Регулировка будет, наверное, потоньше, поприятней. Ручка. Здесь поплотнее. Рычаг у ручки больше. Ручка поприятней, потому что здесь оболочка ручки приклеена, а здесь оболочка ручки сидит на болтиках. Они могут немного быть неприятны, могут немного резать руку. Запишем это в минус этой печи. Следующая ручка шуровки. Она здесь, собственно, располагаются они в одном и том же месте. Единственное, что здесь почему-то у производителя есть отметины на корпусе. Здесь все-таки более цельный дизайн. Ручка здесь, никаких отметин на декоре нету. Дальше дверка. Сразу смотрите, вроде как печи одинаковые, но здесь дверка выглядит действительно больше. Стекло здесь у оригинала все-таки покрупнее. Ручка на дверке такая же, как и внизу. Здесь, опять же, немножко покомфортнее, но, в принципе, здесь все аналогично, ничего сверхстрашного нету, кроме этих же самых болтиков, которые режут руку. Дальше. Верхняя часть. Подача воздуха на стекло. Опять же, вот, кстати, вот эти ручечки, они здесь поприятнее. Это матовый металл, на нем отпечатков пальцев не остается, а здесь у нас все-таки остаются отпечаточки. Опять же, декоративно здесь в плюс. Ну и крышка. Крышка здесь у нас выполнена чуть-чуть по-разному. Это, ну, скажем так, оставим на волю производителя, кто как видит. По материалу корпуса печи. Сразу обращаю внимание, что
стыки чугунных элементов здесь у оригинала осуществляются по наружной части, здесь стыки спрятаны. Стык, по сути, находится сбоку. Декоративно это, опять же, симпатичней. Ну и, наверное, стоит сказать, что все остальное крайне похоже, кроме, Даня сейчас подснимет, деталь у этой печи боковая стенка — это одна большая цельная деталь. А у этой печи отдельно эта поверхность и отдельно эта поверхность. Соответственно, деталей и щелей здесь немножечко побольше. А теперь давайте заглянем внутрь печей. Бамс! Так, кстати, сразу, у оригинала есть доводчик, совсем забыл про него. У копии доводчика нету. Возможно, при пользовании, здесь на любителя. Кому-то это нравится, кому-то нет. Давайте попроще просмотрим эту печку изнутри, потому что примерно они похожи. Здесь доводчика нету, и дверку проще оставить открытой. Топочная камера. Это у нас ограничитель дров, чтобы дрова у нас при большой закладке не вываливались прямо на стекло. Топочная камера. Здесь у нас двойные чугунные стенки, подвижной колосник, выемка под углубление, собственно, под дрова. Есть определенные отличия. Здесь вторичный дожик, по сути говоря, находится на задней стенке. У оригинала он находится на отбойнике. Оставим это, скажем так, тем, кто хочет в этом детально разбираться самостоятельно. Над отбойником здесь у нас сразу отбойник, и дальше пошел патрубок дымохода. У оригинала присутствует еще дополнительный маленький отбойничек, такой треугольничек около патрубка. Возможно, это ей дает некоторые плюсы. Задняя стенка еще раз двойная, боковые стеночки двойные. Хорошая, основательная, крепкая печка. Кстати, это делает ее еще и ремонтопригодной. Если вдруг перетопите, внутренние стенки выходят из строя, и их можно заменить. Дальше перейдем к дверке зольного ящика. Собственно, открывается она также. Но, кстати, действительно, вот эти штуки, они неприятны для рук. Я думаю, что еще когда печка будет работать, это все будет нагреваться, это будет не самое приятное ощущение. Так у нас выглядит регулировка. Стандартный болт, если что, можно, видно, подремонтировать самостоятельно. Сам по себе зольный ящик. Здесь, на самом деле, такой же огромный, как и у оригинала. Единственное, здесь он окрашенный, а здесь он стандартная оцинковка. Также и там есть полозья. И зольным ящиком очень удобно пользоваться, потому что есть некоторые чугунные печи, у которых зольный ящик прям встает, распирает, и им неудобно. Здесь все адекватно, удобно. Может быть, кстати, у оригинала зольник все-таки побольше. Пумс, пумс. Собственно, теперь еще разочек посмотрим на печки сверху. Иди ближе. Здесь у нас в этой модификации сразу есть две а-ля комфорки. На самом деле комфорки напрямую не обязательны. Спокойно ставим здесь чайник, сковороду, греем, жарим, все что угодно. В этой модификации сразу есть две печки. Есть с таким ревизионным люком, который, по сути говоря, является чисткой печи. Также есть модель, у которой будут такие же круглые комфорки. Но то же самое. На самом деле любая ровная чугунная поверхность очень-очень сильно нагревается. Готовить можно спокойно и там, и там. Дальше еще раз смотрим. У нас у обеих печей сейчас у нас установлен шибер в патрубках дымохода. Также патрубок можно перекручивать на заднюю стенку. И сразу же проговорим то, что у обеих печей сзади есть вот такой дополнительный металлический конвекционный карман, в который дополнительно снимает температуру задней стенки печи, чтобы печь служила побольше, и плюс немного сама себя технически остужала, и благодаря этому грела помещение. Также в нем спрятана ручка, волшебная ручка, которая не требует волшебного ключика, но ручка волшебная. Через нее открывается, регулируется подача воздуха как раз таки на вторичный дожик. Здесь это еще раз на отбойник печи, а там это именно на заднюю стенку. Выглядят ручки чуть-чуть по-разному, но функционал на самом деле один и тот же. И еще один параметр, по которому, конечно же, нужно сравнить. Это цена. На момент нашей съемки в 2024 году печка LV12 от Vesuvi стоит на 10 тысяч рублей дешевле, нежели чем оригинал от сербов Guccia Lava. Собственно, что же выбрать? Здесь примерно ответ такой. Разница между ними действительно очень маленькая. Вот мы сейчас с вами пробежались по ним.
действительно крайне мало, чем они друг от друга отличаются. Да, какие-то сделаны чуть-чуть, где-то аккуратней одна, где-то другая. Про проблемы с ручками на LV12 мы передадим производителю, надеюсь, поправят. Во всем остальном печи действительно сильно друг от друга не отличаются. Стоит ли это десятки разницы? Ну, здесь этот вопрос к вам. Готовы ли вы за это переплачивать? Если же вы хотите печь европейского производства, то, пожалуйста, печка Гуччи Лава. Она есть у нас в магазинах Народный Камин. Приходите, пожалуйста, продадим. Если же вы хотите немного сэкономить, а на сэкономленные деньги сразу приобрести несколько элементов дымохода, то печка Vesuvi LV12, она тоже есть у нас. Ссылки на эти печи в описании под видео. А в остальном, меня зовут Вячеслав, магазин Народный Камин. Пока. Подождите. В следующем ролике мы будем топить эту печь. Обязательно смотрите.